Всем привет! Я являюсь счастливым обладателем вот такой машины Sanyon Kairon. Бензин, механика, полный привод. Что с ним произошло? Как-то слышу, недавно, неделю назад, при резких, перестроениях, поворотах, вправо, влево, удары сзади автомобиля и в левый край сзади. Такое ощущение. То есть поворачиваешь направо и удар такой. Бам-бам. Вышел, проверил. Колеса постучал там. Сзади посмотрел. Рычаги. Все подергал, дергал. Все нормально. Приехал на дачу. И выхожу как-то из магазина и смотрю, там что-то болтается снизу. Думаю, что такое? Ну, сейчас уже нету. Я отремонтировал. Вот, залез, оказывается, бак чуть ли не отваливается. Стяжка бака сгнила. И сейчас я покажу, собственно, что я сделал. Оторвалось крепление ленты, которая держит бак. Основание вот. Шпилька. Я снял основание, оставил, выпрямив, чтобы придерживал бак. Притянул, подставил домкрат, домкратом поднял чуть-чуть бак. Притянул сначала одной стропой, она без крапового механизма. И вот желто-синий уже прочно затянул бак. И жду, когда приедет запчасть. Подставил домкрат, подпер бак. И сейчас буду такелажные тропы снимать и ставить запчасти. Вот, снял такелажные стропы. Вот место, куда это будет запчасть вставляться. Так вот она выглядит. Вот стропы такие. По левому борту она просто в пазы вставляется. А с правой стороны она крепится на шпильку под гайку. Вот, откручиваю гайку, но она легко откручивается, потому что я ее полчаса откручивал с помощью жидкого ключа туда-сюда, туда-сюда, не спеша, чтобы не сорвать резьбу. Вот, и намазал еще графитовой смазкой. Вот эту от полосы оставшую металлическую пластину я ее выпрямил кувалдой и поставил, потому что она как бы за бортик, даже если бы стропа порвалась бы, она бы держала бы за бортик бака. Потому что она и держала, потому что вообще вот так вот болталось все. Вот эту штуку сейчас надо будет как-то натянуть, попасть. Ну, одной рукой не смогу, чуть позже. Наживил, потянул эту полосу на себя чуть-чуть и немножко рукой как бы вот так хлоп, и все. Наживил гайку. И вот, собственно, легко так закручивается. Когда вы будете откручивать эту гайку, надо ВД-40 или аналогом жидкий ключ. Это хорошенечко все здесь пролить, подождать какое-то время. Чуть-чуть открутил буквально на пару миллиметров гаечку, еще раз залил туда-сюда. И так вот движение по несколько миллиметров. Вот, все, легко вот рукой. И все, она встала. Не стоит ее перетягивать. Ну, все, сейчас осталось домкрат брать. Все сделано. Это почти все, что осталось от старой запчасти, от стяжки, которая удерживала бензобак у Кайрона. Резинка, металлическая полоса. Под домкрат
подставлял досочки, чтобы он в землю не ушел. А это чтобы не... Это доска, чтобы бак не промял. И вот сейчас вот посмотрю, насколько он сейчас, наверное, опустится сразу. Нет, вот, все четко стоит. Даже не шелохнулся. Все. Специально решил снять код этой запчасти. Кому понадобится, покупал я на Валберес. Так, вот вырезал этот кусочек. Вот, если нужно кому, пользуйтесь. Всем удачи, счастливо.